Привет! И вы на канале My Little Boys. У нас сегодня идет сбор урожая. Мы будем играть с трактором и грузовыми машинами. А что именно у нас получится, смотрите сами. Ну что, Илюш, будем прощаться? Пока! Пока, до новых встреч. Подписывайтесь на наш канал и ставьте нам лайки, пальчики вверх. Пока-пока.